Здравствуйте, девочки! Здравствуйте, все гости моего канала. Не забывайте подписываться, ставить лайки, нажимать на колокольчик, чтобы получать уведомления. Вы можете, кстати, увеличить скорость просмотра видео, если у вас мало времени. Я смотрю, сегодня стучит, гремит, на вашем пороге стоит. Что это? Кто это? Меня зовут Василиса, я целитель, таролог и психолог. Мне приятно с вами общаться. Благодарю вас за ваши комментарии, за ваши донаты, за то, что вы пишите мне, какие вам расклады нужны. А то я тут себе уже голову сломала. Что ж вам посмотреть-то такого интересненького? Сейчас мы смотрим, что или кто стучит, гремит и на вашем пороге стоит. А для начала мы посмотрим вашу сигнификацию. Вы ли это? Если вы себя в ней узнали, то продолжаем смотреть расклад. Если нет, то поищите другой расклад интуитивно на этом канале, либо у других тарологов. А мы смотрим, в каких же вы сегодня энергиях, совпадают ли они со мной, например. Потому что подобное же притягивает подобное. Девочка, которая любит. Маленькая, добрая, открытая. Вы внутри ребенок. Вот такой мягкий, нежный, пушистый. Я перевернула колоду, да? На дне колоды любовь, любовь. Как я вас люблю, девочки мои. Все будет хорошо, поверьте мне на слово. Просто мы здесь сейчас с вами занимаемся тем, что лечим вашу душу. Пытаемся разобраться в ситуации, которая произошла. Прежде всего, для того, чтобы помочь другим, нужно помочь себе. Любить себя, восстановить собственную самоценность. И тогда к нам притянется тот, кто также будет любить нас. Либо притянется тот, кого мы должны будем излечить, помочь ему в излечении. То есть быть его учителем, да? Так, смотрим. Да, у вас есть некое сильное притяжение к мужчине. Прям по дьяволу. Аж до зависимости. Поэтому зависимость убираем. Выходим из треугольника созависимости. Из треугольника Карпмана. Где вы становитесь жертвой, которой пользуются мужчины. Или конкретная даже особь, да, мужского пола. Прекращаем быть как тираном, который мечом размахивает, так и жертвой. Ну и в том числе спасателем. Не надо вкладываться в мужчину ни финансово, ни временем, ни чем-то еще. Но и в жертву не превращайтесь, отдавая ему любовь излишнюю, да, превращайте в мамочку, в сплошную заботу, которая все прощает ему. И то, что он имеет кого-то на стороне, и то, что он бухает или еще что-нибудь делает. Все по дьяволу, да? То есть вы здесь любите самого дьявола во плоти. То есть мужчина, у которого есть зависимости в том числе. Потому что когда мы попадаем в созависимые отношения? Тогда, когда у мужчины есть зависимость некая. Будь это к ребенку зависимость или к наркотикам, неважно. Здесь показано, что мужчина выдвигается в некий новый путь. Новый путь, где его ждет семья, основанная на любви. Раз вы смотрите расклад, значит, этого мужчины рядом нет. А если он рядом с вами, то нужно его отправить в этот путь. Пусть он выбирает путь любви. Потому что мы понимаем, что мы любим только тогда, когда мы остаемся одни, можем разобраться в собственных чувствах и начинаем понимать, что у нас же есть любовь. Мы об этом человеке думаем, да? Мы об этом человеке готовы заботиться, помогать ему, вкладываться в него. То есть только когда мы скучаем, то есть расстояние и время, оно проверяет любовь. Расстояние и время. Вы можете осознать, что вас любят только если мужчина проявляется через расстояние и через время, и через поступки свои. Так, еще кто вы тут? Ну, вы человек, я бы сказала,
везунчик, потому что вам дадут вот этот обязательно туз пентаклей. Жизнь даст вам шанс построить отношения, семью, основанную на любви. Когда вот некий мужчина избавится от некой зависимости, может быть, к детям, может быть, просто зависимости, и двинется в новый путь к любви и к счастью, где ему дарованы не только финансовые блага, потому что это и материальные, и духовные, то есть это и любовь, и деньги. Все вместе. Если в ваших отношениях сейчас, здесь и сейчас нет, допустим, есть любовь, но нет денег, это говорит о том, что у одного человека есть проблемы, и он должен их решать. Если он не хочет их решать, нужно его отправлять решать их самостоятельно. Так. А если он не может решать по какой-либо причине, это говорит о том, что у него есть зависимость. Вот так. Потому что почему мы не можем работать? Потому что мы пили, допустим, да, вчера. И сегодня у нас головка Вава. А глазкам больно на свет смотреть. Или почему мы, допустим, не можем похудеть? Потому что у нас есть зависимость к сладкому, к большому приему пищи и так далее и тому подобное. Вы поняли, да? Мужчина должен избавиться здесь от зависимости. Или это вы должны избавиться от зависимости и идти к новым берегам, к семье, если у вас есть такой мужчина, от которого надо избавляться. Так, хорошо. Если вы узнали себя, мы смотрим. Я соберу, чтобы колода была полная. Я соберу. Сейчас хорошо перемешаю. Мы смотрим. Да кто же его... Там уже было показано, что мужчина там, по-моему, к вам торопится. Так. Свою лодку уже буквально двигает в вашем направлении, к новому берегу. Стучит на пороге вашем стоит. Стучит, гремит, на пороге вашем стоит. Да, как бы я ни мешала, вот оно стучит, и вот оно гремит. И быть вам счастливыми в любви и в семье. Понимаете? И в достатке, и в радости, и в покое, и в гармонии, и в верности, и в благочестии, и любви, и любви, и любви. Аминь, аминь, аминь. Вот как хотите. С этим мужчиной, без этого мужчины. Вот вам по судьбе, вот, понимаете, на роду написано буквально. Ну, это я, конечно, загнула, да, но всем на роду написано. Потому что мы все пришли сюда продолжать род. Плодитесь и размножайтесь. Да, вот что-то я... Нет, просто меня просто сбил, знаете, комментарий, мне кто-то написал. Ой, вы так сказали, мужчина по судьбе, да? Я написала, ответила, да, о том, что нам все по судьбе. Просто некоторые нам для опыта, а некоторые для счастья семейного, например. Потому что Бог сказал, плодитесь и размножайтесь. Любите друг друга, как самого себя. Муж, то есть мужчина, любит свою жену, как свое тело должен любить. Как Христос любил церковь свою. А женщина здесь наимощнейшая, немощнейший сосуд. Ну, то есть хрустальный буквально. Вот так. Вот. Так. Стучит, гремит, на пороге вашем стоит. Ну, конечно, кто же сказал, что будет легко? Ну, вдвоем будете путь идти, это да. Безусловно, конечно, проблемы ждут. Да, тяжело. Но вы придете. Это совместный труд. И причем каждый раз вот десятка и десятка, 1-0, 1-0. Это начало нового этапа. Да, кто сказал, что первых 100 лет в пути кормить будут? Никто не говорил. Мы все разные. Мужчины с одной планеты, мы с другой. Ну, условно. Как в той книге, да? Мужчины с Марса, женщины с Венеры. Так, ладно. А почему тяжело? А потому что вот так вот жадничаем. Жадничаем чувства, жадничаем знания, жадничаем, может быть, понимание. То есть мы не хотим иногда
углубляться в эти понимания. Может быть, мужчина тут жадничал, потому что это же он тут вот, как Кощей над златом чахнет, понимаете, как Кощей. А Кощей по сказкам, если вы поймете, да, бессмертный Кощей, это дьявол. Дьявол во плоти. Вот, пожалуйста. Все мое, все мне, блин. Попандупало. Так, тяжело, да, было, потому что вот так было. Угу. Что стучит, гремит, на пороге стоит. Да, удача, удача. Вы будете, вот этим колесом вы будете управлять. К вам повернется жизнь лицом. Так, 5 карт я выкладываю обычно. Просто вам повезет. И все тут. Просто повезло. Так, что стучит? Или кто стучит, гремит, на пороге стоит? Да, говорю, мужчина. Вот мужчина жадный будет отдавать деньги. Вот здесь он прям отдает. Отдает. Вот здесь у него такие пентаклики. С подарками, наверное, придет. К Новому году, скорее всего. Мужчина к вам идет. Хорошо. Дальше смотрим. Может быть, это одна ситуация, да? Мужчина для счастья семейного. Хорошо. Ну, папа, началось прыгать. Но опять вот вам дадут. Кто тут неверующий Фома? Вот кто этот неверующий Фома? Кладу вот сюда, понимаете? Раньше любой расклад этой карты заканчивался. Понимаете? Кто не верит, что так будет? Будет. Да будет так. Так и есть. Аминь. Так вот, и по вере вашей дано будет вам. Еще раз повторяю. Каждый раз повторяю на раскладе. Так, смотрим. Гремит, стучит, на пороге стоит. Брак вам, брак. Вот высшие силы. Сейчас будем принимать послание от высших сил. Тот, кто не верит, что это карта брака и отношений, семья, понимаете, тот будет сейчас получать послание. Вот по этой линейке. Очень важно. Высшие силы вышли на связь. Ну. Давайте, я хочу хорошо перемешать. Вот так. Стучит, гремит, на вашем пороге стоит. Защиту вам дают, да? Тот, кто думает, что на него делают магию. Идем в церковь. Идем, просим высшие силы, молимся. Снимаем, очищаемся. Просим не только за себя, но и за того человека, на котором вы считаете есть магия. Потому что Бог слышит наши молитвы тогда, когда мы молимся о других. О других молимся. Тогда и нам дают блага. Если вы вдруг захотели какое-то, чтобы у вас желание исполнилось, подумайте, пожалуйста, не о своих выгодах, а о том, что оно принесет, каким образом это принесет благо для других. Допустим, вы хотите купить квартиру. Вы должны подумать, что вам эта квартира нужна не только вам одной. Вам нужно, чтобы в этой квартире, допустим, ваши дети радовались жизни, чтобы они здесь выросли, да, чтобы у каждого был свой собственный угол, да, чтобы это стало им отчим домом, который они будут вспоминать в детстве. Если вы хотите машину, то подумайте о том, что на этой машине вы будете кому-то помогать, кого-то отвозить, маму, допустим, в магазины возить, или детей из садика или из школы забирать. Ну, то есть это должно приносить благо другим. Потому что когда мы просим просто себе, это эгоизм. И вообще не факт, что дадут выполнить ваше намерение. То есть оно должно служить во благо другим. Понимаете? Так, стучит, гремит, на пороге стоит. Да вот. А вот и все. Отношения стоят. Понимаете? И даже несмотря на то, что здесь вроде как есть намек на третьи лица, да, высшие силы говорят, что они защитят вас от треугольников. Вот эта карта защиты от треугольника. И шанс, понимаете, на отношения. Высшие силы здесь вот в качестве матушки Земли, они вас здесь вот соединили вот этой розовой лентой.
Вот. Не бойтесь вообще, не бойтесь потерять мужа, не бойтесь потерять любовника, не бойтесь просто потерять там жениха. Да никуда от вас ничего не денется, поверьте мне на слово. Ваше останется с вами. Так. Да, вот тут стучит, гремит, на пороге стоит. Вы, показано, да, что вы боролись и вы победили. Вот здесь королева жезлов. Яркая, харизматичная и вот в таких огненных энергиях. А в волосах у вас, видите, оранжевые и красные ленты. Это ваши мысли. Яркие, позитивные, наполненные. Вы здесь победитель. Потому что вы получите шанс, вы получите семью. Вы получите некий выбор, который, может быть, вы сделать не могли. Вы получите его. И свое убеждение, свою правоту, свою праведность сможете защитить. Свою духовную ценность, да. Потому что любовь есть Бог. Здесь священник. Это наместник Бога на земле, да. Соответственно, некую праведность вы свою сможете отстоять. Что вы правильно думаете, правильно считаете, правильно все делаете. И вам вот эти треугольники не нужны. Так. Стучит, гремит, на пороге стоит. Смотрим, еще одно событие. Здесь какой-то выбор вы, видимо, важный сделаете для себя, да, и наполнитесь энергией, когда вы яркая, красивая, харизматичная красотка. Займетесь собой, может быть, да, макияжи, прически, платьюшки, яркие тонах. Пожалуйста, те, кто носит сейчас черное, серое, белое, будьте добры, переоденьтесь, постарайтесь вот такие себе вещи купить. Все оттенки коричневого, желтого, оранжевого, красного, малинового. Вот эти все оттенки, пожалуйста, чтобы вы были яркой и привлекательной для мужчин. Манкой, как цветочек. Вот как цветочек. Так, хорошо. Еще что скажут? Стучит, гремит, на пороге стоит. Ага, кто-то, вот я вижу, лежит буквально без сил, смотрит расклады. Так, стучит, гремит, на пороге вашем стоит. Я говорю, какой-то некий выбор, да, здесь показан выбор. По справедливости, возможно, вы тут разводитесь, да, разводитесь. Вам помогут, да, тяжело. Да, вот вы когда-то, может быть, ну, защищаетесь или сейчас защищаете что-то, что не поддается вашему вразумлению, да, там внешние обстоятельства как-то так складываются. Не держитесь вы, ну не держитесь. Высшие силы помогут. Так. Не надо бороться, ну, как бы, с тем, что происходит. Вот если, смотрите, одно дело, когда дамбу ты строишь, да, если ты понимаешь, что скоро все прекратится. Другое дело, когда потоп наступает. Тогда, когда вы понимаете, что спасать-то нечего, что тут спасать? Нужно строить ковчег и отплывать к новым берегам. Понимаете? Иногда вот до такого доходит. Да, можно пережить там семейную бурю, но тогда, когда семейная буря касается треугольника, ее не надо переживать. Нужно отплывать к новым берегам, строить новый ковчег и искать себе пару. Понимаете? Не надо находиться в треугольниках. И это сейчас всех касается. И любовницы, жены, и кто бы тут ни смотрел. До свидания. По справедливости все, понимаете? Не надо вот эту тяжесть нести и спасать тут в треугольнике Карпмана, да, быть спасателем. Не надо никого спасать. Наоборот. Отправили в дальний путь его, и пускай он там живет как хочет. Так, ладно. Стучит, гремит, на пороге стоит. Ну, трансформация ваша. Смерть отношениям. Если вот здесь были качели, то тут по справедливости наступает смерть этим качелям. Все, никаких качелей, от которых тошнит. Никаких выборов,
треугольников, ничего этого. Кто этого еще не сделал и не вышел, выходите. Выходите. Стучит, гремит, на пороге вашем стоит. Да, и смерть дьяволу в том числе. Самому дьяволу. Смерть, зависимости, смерть. Созависимостям смерть. Не надо вам вот это все, качели, выборы, борьба, вот это все отменить, потому что вам вот семья по любви идет, понимаете, высшие силы говорят, все, вот, тон всему раскладу задает именно эта карта. Самое главное, семья по любви. Так, еще что тут? И вот еще что, мужчина, кстати, поборет, может быть, свою зависимость, да? И получается, вот представляете, у меня мама начала ножи точить. Посмотрите, к вам стучит, гремит вот этот мужчина со своим мечом, да? Я уж не знаю, про что здесь. То ли это ваш бывший, с которым вы будете что-то прояснять, потому что он здесь очень сильно ревнует. Вот, потому что вы здесь яркая женщина, красочная, да? Такая наполненная, огненная. У него к вам страсть, да, и он будет тут что-то прояснять. То ли это ваш муж, да, с которым вы ссоритесь, и вам и развод у вас тут светит, не знаю. О чем здесь, ну, каждый свое смотрит. Вам совет. От меня совет оставаться в покое, знать, что круче вас вообще никого нет на этом свете, да. Вот правда, нет вас, нет никого, понимаете? Закройте глаза, и сразу мир исчезнет. Нет никого, только вы. Все просто. Только вы имеете значение здесь и сейчас. И больше никто. Да, все остальные, ну, как бы мы взаимодействуем. Род продолжаем, да, у нас есть задачи некие кармические. Но от того, что плохо вам, как бы, плохо и всем остальным. Вот так. Поэтому вам совет. Да, конечно, вот совет. Будьте вот такой. Яркой, красивой, притягательной. Займитесь спортом. Сядьте на диету. Не знаю, отрастите волосы. Не знаю, что тут еще можно. Попу накачайте. Не знаю, пойдите в спа. Вот к воде, понимаете? Вот с такими кувшинками. Ванну примите со свечами, с плавающими. Что тут еще можно сказать? Наполняйтесь. Слушайте медитации. Так, и совет еще. Совет. Подождите, скоро мечта исполнится. Да, подождите. Будет у вас все. Будет у вас все. Вот она, вы здесь. Кто ждет ребенка, вы дождетесь ребенка. То есть кто-то, может быть, хотел родить. Ну, неважно, здесь мальчика или девочку. Ваша мечта исполнится. Здесь еще и об этом. Так, а я вам хочу дать совет. Совет. От ангелов и архангелов. Традиционно. Совет вам от ангелов. Защититесь от вредоносных энергий, представив себя внутри спасательного кокона, сотканного из исцеляющего света. Вот это о чем я говорила, да? О том, что у вас тут защита есть. Тому, кому вы считаете недостаточно, представляем себя в коконе из света. Посмотрите, здесь архангел Михаил вышел. Защитить себя. Вот защитить от негатива, от мужчин, которые к вам плохо проявляются или проявляются недостаточно. Вот так хочу положить. Тот, кто не отдает вам любовь, все, до свидания. До свидания. Деньги это не любовь, понимаете? Ну, душа же бессмертна. Мы отсюда ничего материального не заберем, мы только эмоции заберем. И в старости будем вспоминать только эмоции. Поэтому здесь и сейчас они должны быть положительные. Для этого нужна любовь. И для этого вот это нужна милота, любовь, морковь и все такое. Понимаете?
Вот это, об этом здесь. Так, давайте вот мужчине, который стучит, гремит, на пороге стоит, для него возьмем. Призовите архангела Михаила и архангела Рафаила, чтобы в сложившейся ситуации они помогли вам отогнать вредоносные энергии, основанные на ваших страхах, как от вас, так и от вашего окружения. Вот здесь прям такое ощущение, что здесь двое людей, да, один боится, а другой борется. Вот, скорее всего, здесь женщина борется, а мужчина боится. Вот так. Так вот, тут почему Рафаил? Потому что это целитель сердца, целитель души. А архангел Михаил – это тот, который как раз воин, воевода высших сил, да? Посмотрите, вот он, Рафаил вышел. Отогнать свои страхи. Не бойтесь вы отогнать свои страхи, я вас умоляю. Посмотрите, как они вышли, Рафаил и Михаил. Вот так разговаривают высшие силы. Ну, давайте, может быть, еще здесь кто-то выйдет. Ханиил, да, тут на 2 колоды. Я так подсмотрела немножечко. Давайте посмотрим, может быть, еще кто-то из архангелов даст знать о себе. Потому что прям сегодня архиважные ангелы вышли, понимаете? Смотрим. Воспитание. Ну вот, понимаете, мы все друг другу учитель и ученик. Отправляя в дальний путь мужчину, по грибы, по ягоды, в сад, на хутор бабочек ловить и за магнитиком на юга, вы учите его, учите быть самостоятельным, чтобы стать сильным. Не вы за него что-то принимаете решение, да, и что-то делаете, и спасаете его, и вкладываетесь в него. И не тираните его в том числе, там, своим контролем, или сделай так. Нет. С любовью отправили в дальний путь. И пускай он в этих путешествиях закалится, как сталь. Архангел Гавриил говорит, воспитывая ребенка, вы одновременно воспитываете и своего внутреннего ребенка. Сейчас для вас очень важно и то, и другое. То есть те, кто здесь сейчас занимается воспитанием детей, обратите внимание, пожалуйста, а вы-то сами следуете этим советам? Вы-то сами следуете этим советам, которые, детям говорите, допустим, что ты должна любить себя, ты должна себя беречь, ты должна защищать себя, не позволяй себе так вот относиться твоему мужу к тебе. А сами, может быть, давно позволили своему мужу относиться и отцу этого ребенка к себе. Поэтому подумайте об этом, пожалуйста. Ну и о том, что вы вкладываете в ребенка, если ребенок еще маленький. Своим примером вы показываете, своим негативным примером отношений вы показываете ребенку сценарий, который он будет брать для исполнения. Если в вашей семье нет любви, если вас мужчина не любит или вы мужчину не любите, но вы продолжаете быть в такой семье, ваш ребенок счастлив тоже не будет. У него не было примера. Не страшно ошибиться, да, развестись и пойти в новые отношения. Страшно остаться как раз, да, и жить там, где нет любви. Вот это страшно. Никогда даже не попытаться, не взять шанса от жизни. Построить отношения гармоничные в любви, в счастье и в радости. Тогда, когда действительно душа в душу. И в горе, и в радости, и до конца дней. И на этом все. Я заканчиваю расклад. Обнимаю вас душой. Пишите ваши комментарии, как проигрывается, что бы вы хотели еще услышать. Я говорю то, что идет в потоке. Если что-то не нравится, вы можете перемотать, можете поискать другой расклад. Как есть, да, читаю карты, то, что вижу. Как Чукча, да, то, что вижу, то пою. Как-то так. Поэтому люблю, обнимаю. До новых встреч.